Итак, изготовил вот такой конус, как вы видели. Нужен он мне для дальнейших работ. Вот у меня есть, конечно, здесь конуса, вот, но портить их не хотелось. Выставлял угол за счет вот этого конуса, сюда его зажимал задней бабкой, вот, и таким образом выставил угол конуса Морза 3. Вот. Есть там, конечно, свои какие-то небольшие погрешности, но для моих задач этого более чем достаточно. Вот. И благодаря вот такой вот штучке можно, конечно, все это делать быстро и легко. Заняло буквально минут 10-5, может быть, на проточку конуса, ну и на изготовление ушло, наверное, с полчаса. Вот, валялся какой-то тут шкив из ранее отлитой болванки. В общем, я его переточил и сделал из него вот такое приспособление, естественно, которое я подглядел на ютубе у других авторов. Вот, ничего не придумал, просто поглядел, ну и плюс-минус что-то похожее. В общем, повторил. Вот. Единственное, только центральное отверстие немножечко кривое, и тут получается небольшое биение, для шуруповерта, вот эта часть незначительно. Вот, все работает. Вот, все, в общем, отлично. Понравилось, быстро, хорошо, удобно. Все, теперь в будущем, то есть на это будет тратиться минимум времени. Один раз изготовил, оснастка есть, все, проблем никаких нету. Вручную ничего маслать не придется. В общем, все четко. Вот такие дела. Вот. В общем, все. Всем спасибо за просмотр. Такой ролик собрался. Вот. Сегодня также выручает вот этот станочек. Вот. Для того, чтобы собрать что-то одно, нужно изготовить одно, третье, и получится в итоге то, к чему идет. Вот такие дела. Все. Всем удачи. Всем покедова.